что там при вот знает. Знает. Значит, принимает решение, <сосы> учитывая, что мы здесь стоим. Да, конечно. Поезд... тот это... же Гройсман, я хочу сказать, при всех нюансах, его из одним тот же Гройсман поднял вопрос вас. Это правда. Действительно, Гройсман поднимал этот вопрос, и он дал жесткое указание комитету вне очереди рассмотреть этот вопрос. Это правда тоже. То есть, давайте боюсь... говорить, а я не буду говорить. а что буду... а делать... с Ярышем, встать? да, кстати? Варианте, он сказал. Что... Боже, сказал что... боже, да, Вы да. 150 голосов на розпуск э, этой рады. Вы можете собрать да. Это называется да. это, да. Я извиняюсь. Послушайте, у меня 20, Я, бы все правильно я были, не понимаю, чтобы вы тут не бунтовали. Можно внести а? повестку а дня. Мы... Я знаю, что все равно его не рассмотрели. Голоса нельзя. Чуть -чуть. Голоса не Но нельзя. Сейчас. Не собираются депутаты сейчас. Понимаете, сейчас стоит. Вот смотрите. Видите эти этаж? Я да. вам объясню. Да. На третьем этаже, туда же я не могу подняться там сейчас. Там. На третьем этаже. Да. Нет, там в третьем этаже да. сейчас происходит переговорный процесс по... по, этим самым, по бюджету. До тех пор, пока они не закончат, Порошенко ничего не за будет. Там Порошенко все свои. Да все. Там а он он, он, а он их не убеждает пускай. проголосовать за бюджет. А контррева, что, что А Гонтерево, это ее никто не видел. Все знают, что она есть, но она как существо.